Не знаю, как вы, но я нередко, ребята, попадал в ситуацию, когда просто физически не мог разжигать костер в сыром лесу. Но это было раньше, когда я был помоложе и без опыта. Всем привет! А моим подписчикам руку пожимаю. Находясь на природе, вдали от дома, все мы прекрасно понимаем, что мы долго не сможем находиться на природе без огня. Сами прекрасно понимаете, что огонь нам не только для приготовления пищи нужен. Разумеется, мы им прогреваемся в холодную погоду, а в жаркую погоду отпугиваем комаров и всяких насекомых. Ну а в общем можно отметить, что мы огнем подчеркиваем свое местонахождение и предупреждаем всех хищников, что это место уже занято нами. 99% хищники будут опасаться нас. Ну а 1% оставим для особо любопытных. Если даже забыть про все то, что я только что отметил, реальность такова. Люди без огня не можем. Нам более приятно находиться в теплоте и в свете, чем в потемках. Идеи розжига костра, уверен, у каждого найдутся. Буду рад, если будете делиться в комментариях личным знанием и опытом. Ведь на моем канале всех нас объединяет общий интерес. Так почему бы и не дружить нам всем вместе? Итак, парафиновые блинчики. Это я их так назвал. Что это и как их делать? Ничего заумного тут нету. Все предельно просто. Но в то же время гениально. В любом магазине и аптеке можно приобрести ватные диски. Берем самые обычные, самые дешевые. В моем случае можно даже посмеяться. Мой костер без витаминов никак. В ближайшей аптеке без витаминов я не нашел. Честно говоря, и не искал. Что дали, то и взял. Также в любом хозяйственном магазине можно приобрести парафиновые свечи. Свечку разделяем на маленькие частицы так, чтобы они помещались в сосуд. Нитку можно убрать как до, так и после расплавления парафина. Это добро нагреваем на маленьком огне. Доводим до растопления. Теперь черед ватных дисков. Как только ватные диски взяли в себя достаточно парафина, можно их переместить на газету. В моем случае я положу на целлофан. Сами посмотрите, как целлофан скручивается, но это не проблема. После того, как они остыли, их отделять от бумаги не составляет никакого труда. Вот и весь процесс, ребята.
Парафиновые блинчики готовы к эксплуатации. С ними находиться лично мне гораздо комфортнее на природе. Они меня никогда не подводили ни в какую погоду, если, конечно, не поднялся какой-нибудь ураган. А как разжечь огонь на ветру, у меня уже набрался кое-какой опыт. Если интересует, дайте знать. Друзья, всем желаю приятно проводить время на природе.